Здравствуйте, Стукалова Ольга, ветер перемен. И сейчас мы будем делать самого веселого зверя из 5 зверей, значит, игры 5 зверей цигун. Начинаем обезьянку. Значит, обезьянка, орган сердца, цвет. Ну, вы знаете, цвет красный, стихия огонь. Начинаем. А кто мог подумать, обезьянка – это огонь, конечно же. Положили ручки. Хорошо. Помогаем сердцу. Схватили что-то. Втянули все в себя. Втянули попку, все втянули. Посмотрели в одну сторону, испуганно так. Хорошо. Плечи расслабили. Опустили. Хорошо. Еще. Схватили. Плечи. Ну все втянули в себя, как обезьянка втянули. Посмотрели в другую сторону. Расслабили плечи, пяточки, ручки. Хорошо, еще. Схватили орешек. Втянули в себя все. Вот какая обезьянка. Посмотрели в одну сторону. Ой, не упали. И расслабились. Хорошо. И еще положили ручки. Схватили. Плечи испугались. Стянули на мысочки. Страшно посмотрели в другую сторону. Ничего страшного-то и нет. Хорошо, еще 2 раза сделаем. Схватили. Втянули плечи, попку. Страшно? Не страшно. Плечи, пяточки и ручки. И еще разочек. Схватили. Испугались. Все сжались. Все попку подтянули. Посмотрели в другую сторону. И ничего страшного не произошло. Хорошо. Следующая обезьянка. Обезьянка рвет персик. Давайте, потянулись. Такая у нас позиция такая, да? Пустой кулак у бедра. Ручка под 45 выйдет. Вон он персик. Хорошо. Персик. Тянемся к персику. Теперь через низ, через низ, через низ. Спрятались. Посмотрели. Вон там персик. Положили. Отодвинули веточку. И схватили персик. Хорошо. Любование обезьянкой персиком. Еще потянулись в другую сторону. Через низ. Спрятались. Смотрим на персик. А вдруг кто заберет этот персик? И схватили персик. Хорошо. Вот он персик. Продолжаем. И еще наедимся персиком. Сейчас нарвем, по крайней мере, и целую корзину персиков. Спрятались. Хорошо, встали. Отодвинули. Схватили персик. Хорошо, и вот он персик. Сделаем еще. 3 раза потянулись. Все растягиваемся. Через низ. Раз. Хорошо. Считается, что мы снабжаем организм нужными веществами. Циркулирует все по организму. Но мы думаем про персик. Мы такая обезьянка, которая не думает про организм, которая думает про персик. И спрятались, смотрим на персик. Встали, отодвинули, схватили. Хорошо. Вот он персик, хорошо. И еще один персик сорвем, хорошо. Потянулись, растянулись все. Пустой кулак не забываем. Тянем ручку через низ, вес тела на заднюю ножку переносим. Хорошо, спрятались. Вот у меня солнышко, как персик. Значит, отодвинули веточку и схватили. Хорошо. И вот он персик. Хорошо.
Делаем вдох-выдох. Закрыли обезьянку. Еще вдох-выдох. И еще вдох-выдох. Хорошо.